В румянах не нуждается, говорят китайцы. А нашим участницам именно сегодня без румян никак не обойтись. Ведь как вжиться в образ китаянки, если не залить свое лицо краской. Как оказалось, не все участницы придерживают сомнения о тоне макияжа. Диана Воробьева, например, обладательница восточной внешности. Ей без труда удалось стать похожей на жительницу Поднебесной. Не то, что особенный мейкап, даже национальный костюм не понадобился. решила именно так изобразить китаянку? Ты не смогла найти платье? Ну да, на самом деле не смогла и решила, что я этим выделюсь очень сильно. То, что все равно ну, это красиво. Как ты решала проблему с макияжем? Ты обращалась к какому-то визажисту, ты планировала обращаться. Некоторые девочки вот специально обратились. Ты считаешь, что это вообще нужно делать или нет для такой фотосессии? На самом деле я тоже хотела обратиться к визажисту, но потом я решила, что мне это не нужно, так как у меня у самой есть опыт неплохой ну, я подумала, чем проще, тем лучше, и как бы у меня так все достаточно. Я похожа на китаянку, это главное. В прошлый раз ты сказала, что дружить тебе ни с кем не нужно, тебе это не интересно. Девочки у нас все это слышали, начали потом бурно обсуждать данную информацию, очень долго их переваривать. Ты не думаешь, что они сейчас начнут дружить против тебя? Да какая разница, кто тут с кем будет дружить? Общение есть общение, а дружба это дружба. Это совершенно другое. Пусть обсуждают, пусть что хотят делать. Нет, от этого ни тепло, ни холодно на самом-то деле. Говорите, что хотите, дорогие участницы «Краса Курганру». Чертята в раскосых глазах Дианы готовы к сплетням. Но вернемся к Китайской Народной Республике, китайским авто и нашей следующей участнице Кристине Козловой. Кристина, в чем у тебя здесь Китай? Где он? А, китай, наверное, прически в макияже. И я как могла, так и пыталась передать это, может быть, и платье. Мне кажется, оно подходит. Мы-то все погуглили, что настоящее китайское платье это ципао, И вот у нас есть девочки в этих платьях со стойками. Ты не смогла его найти? Или ты его даже не... Я его не смогла найти. Во-первых, предупредили очень поздно, но это было специально сделано. И я не стала заморачиваться и думала, что так сойдет. И так сойдет. Вот тут Кристина абсолютно не права. Целых два дня было у девушек на поиске костюма, но, видимо, нужно давать неделю, а то и месяц на подготовку. Как говорится, кто хочет, тот найдет время, а кто не хочет, найдет причину. помогала с костюмом. Моя хорошая знакомая, она просто занимается вот, японскими разными штуками, и поэтому она мне мило арендовала свое платье. Как оценишь образы и костюмы других девушек? Ну, как я заметила, тут у многих очень повторяется макияж и платье, но тем не менее довольно неплохо справились, потому что, как говорится, все ну, в образе, в образе. Не будем задумываться над вопросом, кто у кого что арендовал, но все же, почему модельер Валерия взяла чье-то платье, а не сшила собственное? Неужели тоже не хватило времени? Я бы сшила, но, как уже сказали, нам сказали это за два дня, то есть 7 числа. У меня не было времени купить ткань, увы. Спасибо, что хоть времени хватает на участие в конкурсе, не думаю, что такой подход к испытаниям положительно оценит жюри. Насколько ответственными оказались другие участницы проекта, мы узнаем уже в следующих выпусках. Смотрите нас на кабельном и СТС, и, конечно, на сайте Курган.ру. Наши девушки всегда на связи. Благодаря новой услуге акция «Супер СМС» от оператора сотовой связи «Мотив». Акция «Супер СМС» создана специально для тех, кто ежедневно отправляет много коротких сообщений своим друзьям и близким. Цена одной СМС на номера абонентов «Мотив» и других операторов России составляет всего лишь 35 копеек. Не считая СМСки, подключай акцию «Супер СМС». Высокое качество, доступная цена и применение проверенных технологий. Все это характеризует продукцию китайского автопрома. Автосалон автомобилей Китая – это единственный официальный дилер марок Хайма, первой автомобильной корпорации Китая ФАУ и Бриллианс в Кургане. На сегодняшний день на выбор курганцев автосалон представляет седан Хайма М3, которая может похвастаться прекрасными и обтекаемыми линиями кузова и внедорожник Хайма 7, яркий и динамичный. Рады сообщить вам, что в городе новая, яркая и сочная коллекция обуви. Сезон весна-лето 2014. Торопитесь в магазины Франческо Донни, Лизет, Ральф, Эвита, Айдини, Зенден, Планета обуви, Монро, Баден и Калипса. Знаете, в чем секрет красоты и бодрости наших участниц? В том, что на каждом испытании им помогает природная минеральная вода свежесть. Пейте и вы свежесть равномерно в течение дня, если хотите выглядеть так, словно минуту назад сошли с обложки глянцевого журнала.